И мы благодарим Тебя за это. Иисус, спасибо, что Ты здесь. Ты рядом. Ты уже здесь с утра. Спасибо за это слово, которое пастор Михайлик принес. Пастор Риховский. И спасибо за это, которое мы хотим слышать. Говори сам, Иисус, ибо Твой рабы слушает. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий скажет: Исайя, 45 глава. Мы будем читать 18 по 25 стихи. 18 стиха по 25 стихи. Кто-нибудь может читать быстрее меня по-русски? Есть кто-нибудь там? Идите сюда, быстренько помогите мне читать. 18 по 25 стихи, Исайя 45. «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса. Он Бог, образовавший землю и создавший ее. Он утвердил ее, не напрасно сотворил ее. Он образовал ее для жительства. Я Господь, и нет иного. Не тайно я говорил, не в темном месте земли. Не говорил я племени Иакова, напрасно ищите меня. Я Господь, изрекающий правду, открывающий истину. Соберитесь и придите, приблизьтесь все, уцелевшие из народов. Невежды те, которые носят деревянного своего идола и молятся Богу, который не спасает. Объявите и скажите, посоветовавшись между собой, кто возвестил это из древних времен, наперед сказал это. Не я ли, Господь? И нет иного Бога, кроме меня. Бога праведного и спасающего нет, кроме меня. Ко мне обратитесь, и будете спасены, все концы земли, ибо я Бог, и нет иного. Мною клянусь, из уст моих исходит правда. Слово неизменное, что предо мной преклонится всякое колено. Мною будет клясться всякий язык. Только у Господа будут говорить о мне правда и сила. К Нему придут и устыдятся все, враждовавшие против Него. Господом будет оправдано и прославлено все племя Израиля». Спасибо, пастор. Я проповедую сегодня на теме «Открой для себя цели земли». Для чего Бог создал землю? Почему мы здесь? И почему земля вообще существует? Откройте для себя цели земли. Если мы посмотрим 18 стих, там написано: «Ибо так говорит Господь, сотворивший небеса, Он Бог, образовавший землю и создавший ее. Он утвердил ее, и слушайте внимательно, не напрасно сотворил ее». Обратите внимание, что в начале стиха он говорил, он образовал также землю, а мы также небеса. Вначале говорит, сотворивший небеса, а потом землю. Но он говорит теперь, он делает свое ударение на землю. Небеса — это не наша проблема, это место его обетования. Но он дает объяснение о земле, что не напрасно он сотворил землю. Давайте мы все скажем: не напрасно Бог сотворил землю. Не напрасно. Не напрасно. Не напрасно сотворил ее. Окей, я уже читаю теперь. Не напрасно сотворил ее. Он образовал ее для жительства. Я Господь, и нет иного. И когда мы читаем стихи, допустим, дальше, 19, он говорит: не тайно я говорил, и не в темном месте земли говорил я племени Якова, напрасно ищите меня. Не говорил я племени Якова, напрасно ищите меня. Не говорил, что вы напрасно. Не говорил, что вы напрасно ищите меня. Хорошо искать Бога, но есть силы для искания Бога. Не напрасно ищите меня. Вы знаете, какая цель? Земля. Не напрасно сотворил землю. Земля, центр и внимание Бога. Я Господь, изрекающий правду, открывающий истину. Окей, дальше мы читаем 21 стих, 2 часть. Не я ли Господь, и нет иного Бога, кроме меня. Бога праведного и спасающего нет, кроме меня.
Бог говорит, я создал землю, я образовал, я не напрасно ее создал, и вас не напрасно сказал, чтобы вы искали меня, я. Окей. Если вы считаете это место Писания, больше 10 раз Бог говорит, я Господь, я сотворил его, я образовал, я. Больше 10 раз о земле. Он говорит, я сотворил землю, почему не напрасно, я Господь, я сотворил. Некоторые ищут идолы, они напрасно что-то ищут, они поклоняются другим богам, но я, Бог, я Господь, я сотворил. Слушайте, друзья, земля была сотворена Богом не напрасно. И если это не напрасно, значит, у Бога есть причина. Что Бог сначала создал, друзья? Землю или человека? Землю. А потом только создал человека. Если он сначала создал землю, а потом человека, значит, он уже создает человека, чтобы сделать что-то на земле и с землей. Он создал землю, а потом создал человека на эту землю для какой-то цели. Наша цель и пребывание и жизнь связана непосредственно с Богом и непосредственно с землей. Наша жизнь не есть жизнь только для себя или ради себя. Эгоизм губит, эгоизм губит человека. Эгоизм не созидает, эгоизм уничтожает. Поэтому мы созданы Богом не напрасно, и земля создана не напрасно. Иисус говорит нам цель, почему Бог создал землю. Матфей, 6 глава, 9-10 стихи. Он говорит, молитесь так, Отче наш, сущий на небеса, да святится имя Свое. Как о чем он говорит там, прообраз Отче наш, чтобы мы знали. Первое, в этом молитве вообще, чтобы вы знали, Иисус открывает нам не настолько, как молиться, но Он говорит нам, за что молиться. Он говорит, за что молиться, это обозначает Божьи приоритеты. Что Бог хочет, чтобы мы промолились. Что Бог ожидает, что Он желает больше всего, чтобы состоялись на земле. Что Бог больше всего желает видеть. Поэтому говорит нам, молитесь так за эти вещи, за которые больше всего Бог томится. И больше всего Бог хочет видеть. Молитесь так, Отче наш, сущий на небеса. Почему Он так начал? Чтобы вы знали, что прежде всего, что Бог хочет иметь с нами, это личное отношение. Чтобы мы любили Его, чтобы мы лично знали Его, ходили с Ним. Отче мой Отец, наш Отец, сущий на небеса, да святится имя Твое, поклонение, жизнь с Богом, личное. Это идет на первом месте. Однако, это все для чего-то. Поэтому Он говорит, Отче наш, сущий на небеса, да святится имя Твое, то же самое поклонение. А потом, и говорит, Отче мой, сущий на небеса, да придет царствие Твое. Как бы это то, что ты больше всего желаешь. Я это знаю, потому что Иисус послан, чтобы открыть нам не только волю Бога. Иисус послан, написано, никто никогда не видел Бога, никогда. Но Иисус, сущий в недре Отца, с самого начала, Он явил Его. Иисус есть явление, желание, мнение, характер, черты, характеристики. То есть все, что есть Бог. Он являет Бога нам. Он есть явление Бога. Его словами есть то, что Бог думает. Поэтому если Он говорит, молитесь так, да придет царство Свое, потому что Он понимает, что больше всего Отец желает видеть на земле. Потому что Он вначале был Слово, и Слово было с Богом. Он был с Богом с самого начала, Он знает мысли Бога. И больше всего желание Бога, это чтобы на этой земле
который Он создал, не напрасно образовал, чтобы опять внимание земли было приковано к себе, к Нему. Чтобы опять внимание земли было сосредоточено на Творца. Это было потеряно в грехопадении. Бытие 3 главы. О чем речь? История земли такая. Слушайте внимательно. Бог создал землю как прототип или миниатюра неба. И создал человека как подобие. Он говорит, сотворим человека по подобию и по образу и подобию нашему. По образу и подобию. Что имеется в виду? Чтобы мы были как он господствует на небеса и на вселенной, чтобы мы могли также здесь господствовать на земле. То есть Иисус, Бог хотел, чтобы слава Его, которая на земле, чтобы воля Его, которая на небе, слава Его, которая на небе, тоже распространилась, и ради этого Он создал землю, и чтобы управляли этой землей, и распространили эту славу, были не животные, не ангелы, но Его образ, и Его подобие, который есть человек. То есть изначально земля была создана для славы Божьей. Земля была создана для отражения Его славы, для объекта Его восхищения. И человек должен быть как бы продолжение Его естества, продолжение Его характера, продолжение Его святости, продолжители Его славы и проявители эту славу по всей земле и управителями земли. Вы понимаете или нет? Now, чему я веду? Когда человек упал в грех, человек потерял это все. И вместо человека занял дьявол. И дьявол стал князем мира сего. 2 Коринфянам 4:4. Вы помните? И с того времени, слушайте, церковь, самое главное желание Бога Отца было только в одном. 2 желания. Вернуть себе землю обратно. И вернуть себе Его царя. И Его священника, который есть человек. Еще раз хочу сказать вам. Земля была предназначена оригинально, чтобы прославила Господа. Чтобы наполниться славой Божией. Человек потерял это. И поэтому земля была не наполнена славой Божией, но была наполнена и распространена, но беззаконие было распространено, было наполнено грехом, убийством, крахом, уничтожением, посрамлением, позором, насилием и так далее. Падение принесло разрушение Божий план. Но Бог мастер план, мастер художник, мастер режиссер. Он хотел вернуть себе землю. Он пытался это делать через закон. Но закон не способен вернуть землю Богу. Он пытался это делать через пророков. Но пророки были не способны вернуть себя Богу. Что это значит? Он всегда хотел, чтобы человек опять обитал с ним. Чтобы Бог опять обитал с человеком. И чтобы человек опять стал распространителем Его славы по земле. Заметьте себе еще одну деталь. Когда Бог создал человека, где Он его поместил? На землю или где-то другой? На земле или куда-то другой? Неправильно, не на земле. Молодец. Вот, зато он и епископ. Бог не поместил человека на земле. Земля была большой. Бог выбрал место на земле, которое Он специально образовал. И это место было тоже на земле, но это не было физическое место. Это было специальный участок, как бы специальный удел, который Он назвал Эдемский сад. И поместил человека, который Он сотворил в Эдемском саде, который есть на востоке какой-то, да, вы помните?
Бытие, 2 глава, 8 и 9, 10 стихи, по-моему, да? И помести человека там. И слушайте, почему Бог создал эту уникальную среду? Разбудите, кто спит рядом с вами. Нельзя спать сейчас. Это важное откровение. Если вы его пропустите, вы можете не понять Библию. Бог поместил человека в этом маленьком, скажем, что это Эдемский сад. А земля большая, но маленький кусочек Эдемский сад. Почему именно там Бог поместил человека? Потому что там именно не вся земля была прообраз. На то время земля еще не была наполнена славой Божьей. Слава Божьей, Его присутствие, Его царство было только на одном месте. Вы знаете где? Где? В Эдемском саду. В Эдемском саду была Его слава. И это было прообраз Его царства Божьего, которое на небо. Поэтому Иисус молится так: да придет царство Твое. И задумка Бога была такова. Слушайте внимательно. Чтобы это миниатюрное царство Божье, которое Он назвал Эдемский сад, чтобы человек, который помещен там, посередине царства, наполненный царством Божьим, который перед нагруженным Божьим присутствием и славой, который даже не одет ногой, не одетый, но покрытый настолько славой Божьей, что даже наготу нельзя было видеть. Потому что в царстве Божьем нету наготы. Это Эдемский сад, это прообраз царства Божьего, слава Его присутствие. И Он говорил, первое, что Он сказал человеку, Он не говорил им ничего. Первое, что Он сказал, 28 стих, Он говорит: и благословил человека в Эдемском саду, благословил их. И говорит: плодитесь, размножайтесь и владычите в эту землю. Но слушайте внимательно. Когда мы это говорим и слушаем, мы думаем обычно о рождении детей. Двоечник. Слушайте внимательно. Прежде всего, то, что Бог имел в виду, это то, что Он поручает человеку распространить с этого места Эдемского сада, который есть место Его славы и присутствия и царства, чтобы та слава и присутствие и царство, которые они окунуются там, чтобы они плодились, умножили эту славу, распространили эту славу, и этой славою наполнили всю землю, и этой славою Божией обладать и господствовать над всем землей. То есть, царство Божье, Эдемский сад, это всего лишь кусочки в земле. Вся земля была большая, как сейчас есть. Но там только пустое, не наполнено славой. И Бог благословил человека. Потому что Он знает, человек носитель моей славы. Человек носитель моей славы. Человек мой образ, как я. Человек живет, имея мое присутствие. И это мое присутствие делает все прекрасное. Написано на небе: нету слез, нету боли, нету печали. Они это знают. И они это имеют. И я благословляю их, чтобы они это вот слава, это царство распространили, и чтобы царство мое обладало всю землю. Это был оригинальный план Божий. Бог хотел использовать человека, чтобы принести Его царство, которое на небе, на землю. Поэтому вы начинаете понимать Иисуса, Его менталитет, когда Он молится так. Это то, ради чего Он пришел, Иисус. Поэтому 85% всей Его проповеди было только об этом, о Царстве Божьем. Он понимает, о чем речь. Он понимает, как сердце Бога болит. Он понимает, что то, что было потеряно, это план Бога, чтобы Царство Его пришло с неба на землю. Он понимает изначальная причина, почему Бог создал землю, чтобы слава Его, да придет Царство Твое, которое на небе, на землю. И да исполнится воля Твоя на земле, как на небе. Это была изначальная Божья программа, почему Он создал землю вообще и человека. И объект распространения этой славы, этого присутствия,
этого Царства Божьего был человеком. Это было потеряно. И все, что Бог хотел вернуть все это время, это было это. Он хотел вернуться к человеку. Принести опять его слава к человеку. Поэтому он создал идею скини. Он говорит, я буду там скини. Приходите в скину. Но не сработало. Потому что человек выходит из скини, опять грешит. Он потом говорит, мы создадим храм. Мое присутствие будет там. Как в Эдемском саде, который был прообраз моего царства. Скиния и храм будет прообраз моего царства. А вы будете оттуда распространить, но не получилось. А потом он говорит, хорошо, я буду ложить мой дух на пророков, на царей, на первосвященников и на судей. Но эти тоже люди не могли распространить и эти славу передать другим. Не получилось. Он говорит, все. Нельзя мне через храм, через скинию и через судей принести мою славу, чтобы опять я, как это было в самом начале, чтобы люди, чтобы моя слава и мое царство, которое на небе, начали жить в человеке. Потому что если не удастся вернуть мое царство и моя слава, которая на небе, в человека, я смогу им опять поручить делать то, что Адам не смог делать. С этой славы, которая внутри них, чтобы они теперь распространили это по всей земле. Не получилось в этом завете, он говорит, все, я знаю, что делать. Я сам приду в духе. Я войду внутри них этим царством моим. Я принесу царство сам с неба на землю. Я верну это царство. И то, что Иисус сделал. Вы знаете, начала его проповедь, в чем она была? Покайтесь, ибо приблизилось Царство Небесное. Но люди не поняли. Они просто смотрели на него так. Приблизилось Царство. Что он говорит? Приблизилось Царство Небесное. Что он говорит? А он ожидает, что они сейчас начнут радоваться. Слушайте, ребята, то, что вы потеряли. Царство, которое было с вами в Эдеме, в Эдемском саде. Которое потеряли, которое ушло, от которого вы потом видели, что вы наги. Вот я принес, оно уже приблизилось. Радуйтесь. А что нам делать, чтобы опять войти в эту славу? Покайтесь. Я войду в ваше сердце этим царством, этой славой. И это то, что Иисус делал. Алло, вам не интересно, вы не задумались, что Иисус сначала вернул Царство Божье, прежде чем искупить человека. Потому что, чтобы человека, если бы, чтобы человека искупить, надо куда-то его вернуть. Поэтому, как Бог сделал самого сначала создал землю, то же самое Иисус делает, он сначала принес царство, он говорит, не ищите Царство Божье там. Царство Божье уже внутри вас, я принес его. Он говорит, если я пальцем Божий, it's gonna be best of Царство Божье дошло до вас. Я принес его. Он носитель царства. Он первый носитель Царства Божьего. И он говорит, посмотрите, я носитель Царства Божьего, и куда я прихожу, царство сатаны теряет власть, терпит поражение. Видите, я пальцем Бога, it's gonna be best of Царство Божье пришло сюда, поэтому значит, я распространял Царство Божье. Теперь так же будет с вами. Я принес Царство Божье внутри вас. Вы возвращаетесь в Царство Божье. Поэтому никто не может быть спасенным, если не примет Иисуса. Ты должен принять Его славу, Его присутствие, Его обитание, Его царство внутри себя. Этим ты спасаешься, Иисусом. Царство Божье – это правление Бога. Это господство Бога. Это совокупность Христа и учение Его, которое должно быть и стать совокупность нас. Правление, мы должны стать центром правления Бога. Мы должны стать центром Его созидания, Его личности должна отражаться в нас. Самое главное, наша цель должна быть, чтобы быть подобны, чтобы быть отражение Бога, как Иисус был отражение Бога. Самое главное, наше стремление должно быть, чтобы Его учения были не только слова, чтобы они были проявлены в наших характерах, в наших поступках, чтобы Царство Божье стало не просто на слова, но внутри нас, но чтобы Царство Божье внутри нас стало проявлено, мои характеры, мои поступки. Вот этим
обозначает, что я возвращен в Эдем. Я опять спасен. И когда я, тем больше, я делал Царство Божие своим, чтобы обладало меня, Царство Божие, чтобы мною обладало Царство Божие, тем больше у меня есть власть в этом Царстве. Чтобы теперь стать послом этого Царства, тем больше в Царство обладает мною, тем больше у меня получается право, возможность, авторитет, теперь быть представителем этого Царства. И теперь я смогу, как он и с самого начала задумал, быть благословленным им, на то, чтобы плодиться. Не просто рожать детей, не в этом дело. Плодиться того царства, той славы, того присущего Бога, который во мне, размножать его, куда бы я ни шел. И так, где бы я ни появлялся, внимание людей приказывается ко мне, потому что избавление близко. Почему? Я носитель искупление, Царства Божие, то, что они потеряли, то, что сделала их ноги, ногими, я возвращаю им Царство. Откройте Исайя 49. Восьмой стих. Так говорит Господь: во время благоприятное я услышу тебя. И в день спасения помог тебе. Для чего он нас спас? Для чего он услышал нас? И я буду охранять тебя. И сделаю тебя заветом народа. Для чего быть заветом для народов? Что мне дать им? Чтобы, что делать? Скажите все, считайте это слово все. Чтобы что? Чтобы что? Не слышу вас. Что? Что такое восстановить? То, что было разрушено, земля. Все было разрушено, когда падение было. Земля, Бог, цель Бога, чтобы земля была возвращена ему. Восстановлена. Как оно могло быть восстановлено? Иисус принес обратно царство, которое было потеряно, и теперь мы возвращены в Эдемский сад. И оттуда теперь Бог нам поручает: идите по всей земле и проповедуйте Евангелие Царства. Нету другого Евангелия, как только Евангелие Царства. Проповедуйте Евангелие Царства. Царство. Что такое Евангелие? Это прилагательное. Какое Евангелие? Какое, как бы, чего? Ну, то есть Евангелие чего? Царства. Не Евангелие цель. И суд, не Евангелие. Потому что Евангелие обозначает благую весть. Проповедуйте благую весть царств чего? Царства. Не благая весть есть послание, которое мы посланы проповедовать. Потому что благая весть обозначает благая весть. Ну, хорошие новости. Это может быть твой ребенок родился, или ты женился. Это тоже хорошие новости. Хорошие новости много бывает. Но хорошие новости чего? Царств. Так что мы посланы проповедовать не Евангелие, а чего? Единственное вообще послание, которое у нас должно быть, это чтобы придет царствие, которое было задумано Богом с самого начала и потеряно. Иисус пришел, чтобы было восстановлено царство твое и воля твоя, которая на небе, чтобы она где была на земле. И поэтому говорит, и Бог возвращает нас в Эдемский сад, Иисус, через спасение, чтобы мы наполнились опять, насыщались царством. Откуда мы можем быть насыщены царством? Царство Божье — это совокупность, личность Иисуса, его дух. И совокупность все его учения, то, что мы читаем в Библии. Когда это входит в нас, царство Божье становится плотью во мне. Бог становится плотью во мне. Я насыщаю царством. Поэтому я получаю благословение и право быть носителем царства и восстановителем земли. И с этого царства, с этого Эдемского сада, который внутри меня, с этого царства и славы, который внутри меня, я
Тепер становлюсь носителем Царства Божьего, славы Божьей, присутствия Божьего, куда бы я ни шел. Я носитель Бога, я носитель Царства, я постановителем и утвердителем Царства и восстановителем земли. Я восстанавливаю землю туда, куда он меня посылает. Но из-за того, что земля большая, Бог дает каждому свой удел. И говорит, и бросает нам вызов, чтобы мы восстановились Царством, чтобы мы насыщались Царством, чтобы мы поняли цели Евангелия. Что изначальный план Бога, поэтому в эту всей молитве Иисус говорит, молитесь так, все ваши стремления, самое главное, после того, как вы знаете, что ваша жизнь вообще зависит от Бога. Потому что личное отношение с Богом, это вообще своя жизнь, полностью. Это жизнь, но это жизнь для чего-то, да придет твое, но очень сущность небеса, мое личное отношение, мой отец. Да придет это мое личное отношение с Богом. Для чего? Чтобы его, чтобы он стал больше во мне. Чтобы потом я смог выполнить ту программу его. Поэтому, когда Иисус говорит, пока это Евангелие, этот Евангелие царства, не Евангелие веры, не Евангелие процветания, не Евангелие исцеления, этот Евангелие царства. Почему он так говорит все время? Потому что это его задумка изначально, да придет царство твое, да придет воля твоя на земле, как на небе. И только когда это Евангелие царства будет проповедовано, не надо, чтобы Евангелие царства было, чтобы она завоевала весь мир. Не надо. Просто проповедовано. Свидетельство. Не надо, чтобы она завоевала, не надо, но проповедована, провозглашена, утверждена о том, что вот это царство больше, чем царство мира сего. Что это царство покорит царство зла, покорит царство дьявола, покорит царство бесчестия. Что это царство все равно принадлежит нам. И мы это увидим тысячелетнее царство. Но до того она должна, его преимущество, его превосходство должна быть декларирована, провозглашена над землей. Только после того он придет, говорит. Евангелие, не просто какое-нибудь Евангелие царства, всего царства. Это Евангелие царства. И я буду с вами до конца земли. Почему у нас выставки? Все производства и так далее. Не потому что мы делаем шоу. И кто-то пришел ко мне однажды и говорит, я ухожу из вашей церкви. Я говорю, почему? Он говорит, потому что вы сделали церковью сборище, как там Иисус сказал на этим, которые продавали, сборище воров или как там, монетчиков. Я говорю, а он чего-то это взял? Потому что у вас все эти, люди продают книги и так далее, это сборище. Я говорю, ну молодец. Я говорю, из-за неразбирательства. Евангелие, потому что тогда Иисус действительно выгнал людей из храма, потому что это уже не был храм. Они уже не молились, не искали Бога, Бог не центр. Люди просто, потому что много людей приходят туда, они только делают торговлю и все. А тут мы говорим, мы используем, мы приносим Бога внутри церкви. И говорим, мы показываем людям, посмотрите, как можно из здания принести Бога во все сферы. Он посылает нас в мир, восстановить землю. Евангелие, Царство Божие, это не церковь. Епископ говорит утром. Церковь это абсолютно не Царство Божие. Царство Божие должно быть везде. И Царство Божие бывает не только в церкви. Царство Божие должно быть куда мы посланы, туда, куда мы придем. Потому что Царство Божие внутри нас. Но такое впечатление, что Царство Божие, если мы хотим, чтобы люди каялись, мы приглашаем их в церковь, мы не поняли. Наоборот, церковь это просто как место, где мы назначаемся, тренировку, где мы тренируемся, где мы назначаемся царством, славой Его, но где мы наполняемся Богом больше, Его истиною, где мы обучаемся, чтобы потом идти отсюда
w tu определенной землю, которую я не поручена Богом восстановить. У каждого из вас есть своя земля. У каждого из вас есть своя земля обетования. Поэтому концепция земли обетования из Ветхого Завета была дана нам как прообраз, что у каждого человека в этом поколении будет также земля обетования, как и была для детей Израилевых. Земля обетования, куда они должны войти, чтобы завоевать нечестивые, прогнать нечестивых народов, прогнать беззаконие, прогнать греха и принести царствование Бога в эту сферу земли обетования твой. Может быть бизнес, корпорация, индустрия, металл, индустрия, нефть, индустрия. Это твоя земля обетования. Куда ты должен войти, как дети Израилевые. Это все прообраз то, что мы должны делать. Мы с каждым имеем свою землю обетования. И точно как они прошли и побеждали верою, так Бог говорит нам, чтобы принести Царство Божие в любую сферу жизни и утвердить его, надо вера так же, как Халев и Иисус Навин. И каждый из нас имеет этот вызов от Бога. Итак, почему земля не напрасно Бог сотворил? Нет. Бог не сотворил его напрасно, чтобы грехи только царствовали. Нет. Бог не создал землю, чтобы беззаконие царствовало. Нет, не напрасно Он создал. Я сотворил. Я Бог. Моя слава не дам никому. А вам я поручил, чтобы вернуть мне мою славу. И чем вы занимаетесь? Вы убегаете от дискотек. Потому что вы думаете, что там Бога не может быть. Когда я вас призываю войти туда с Богом и принести туда Бога. После марша в воскресенье, мы с ребята пошли в ресторан в гидропарке. То, что я увидел там, жизнь ужасная, я еще никогда не видел. Я не мог поверить, что это в Киеве. Бесчестие, беззаконие такое, мне стыдно было, что у нас церковь в этом городе, и мы еще не сделали ничего об этом. Мы призваны войти в казино с Царством Божьим, которое должно победить Царство мира сего и утвердить владычество и превосходство Царства, которого мы носим. Это не будет легко. Точно так же, как это не было легко для детей Израилевых, чтобы завоевать землю обетованную. О, сколько народов, сколько врагов надо было завоевать. Но Бог был с ними. И Бог показывал нам, как они одержали победу. И почему они потерпели поражение. Чтобы мы могли поддержать их веру. И чтобы мы могли избежать их ошибки. Но чтобы мы могли знать, что в конце концов земля обетования принадлежит нам для взятия. И чтобы мы могли потом восстановить эту землю и его авторитет и утвердить его памятник там. Поэтому мы собрались, друзья. Поэтому пастор Валентин говорила, тоже она говорила, посмотрите, если кто еще не ходил по этим выставкам, посмотрите, это украинцы, новые украинцы, которые приносят Царство Божье, мир и бросают вызов миру, бросают вызов беззаконием. Вы говорите, ну они же такие сильные, Бог меня призвал к нефти. Вот такие люди там держат, такая власть. Так и было с детьми Израилевым. Бог всегда призывает завоевать ту землю, где гиганты живут, где исполнители живут. Но он говорит, если ты будешь знать, кто тебя послал, то с тобою ты победишь. Ты знаешь, что ты кому-то веришь. Если ты мне веришь, я тебе отдам все равно эту землю. И ерехоны спадут перед тобою. Алло, слушайте сюда. Есть земля, которую вы должны восстановить для Бога. Может быть, это город, как я, пастор, в Киеве. Может быть, это страна, как я, над Украиной. Может быть, но нас над Украиной невозможно тому человеку. Бог нас призывает много. Чтобы мы видели, что самое главное вернуть его царство. Это никогда не будет, что все покаются, что все начнут живого. Не. Помните, провозглашать надо. Утвердить его превосходство. Дает всем шанс. Это никогда не будет, что все покаются. Нет. Но превосходство это все равно придет. И наполнится, и состоится, и царство мира сего станет царством нашего Христа, и нашего Господа и Христа его. Вы помните? Тогда Бог придет во славу свою со своими святыми ангелами, и мы будем царить с ним, и царствовать с ним. Но прежде чем царствовать, мы должны сначала декларировать, утверждать, и мы должны верить в это, и мы должны видеть результаты. И люди, мы даем всем видеть шанс, что через мой успех в бизнесе, через мой успех в служении в церковь, видите, что посмотрите, есть Бог, пойдите за Ним, не идите в ад,
Sledujte za ním, посмотрите на меня, вы видите красоту Бога, видите славу Божию. Это чтобы привлекать вас, это чтобы дать вам знать, что есть выход, что есть спасение. Это чтобы вам знать, что вы можете быть восстановлены к Нему, Создателю. Не идите в ад, выберите жизнь, видите мою жизнь, видите мой свет, видите моя слава, видите мою красоту. Видите эта слава, как она прекрасна, видите, как я живу. Это то, что мы призваны делать. Вот почему мы собрались в этом годовщину. Чтобы быть восстановителями чего? А? Земли. Восстановители земли. Восстановители земли. Или же царство Божие на земле. Носителями царства. Утверждителями царства на земле. Изначальный план Божий Иисус знал. Да прийти царство твое. Это то, что было потеряно. Бог хотел, чтобы вся земля была наполнена Его славою. Авакум 3, 2, 13-14. И вся земля наполнится познанием славы Господа. Как вода наполняет озеро, море, наполнит землю. Это Его мечта. Оно не получилось тогда, но Бог ожидает нас, чтобы через нас слава Его была возвращена. Каждой кусочке земли, каждой сфере жизни, правительство, парламент, экономику, юриспруденция и так далее. Каждой сфере жизни принести царство Божье туда. Куда ты призван? Зададите себе вопрос, куда ты призван? Давайте преклоним голову. Поговорите с Богом каждый. Куда вы призваны принести и восстановить Его славу. Все равно есть земля для тебя обетование. Все равно есть задача для тебя. Чтобы ты принес Его славу обратно к какому-то народу или какой-то сфере жизни. Чтобы ты восстановил Его царство, какое-то направление жизни. Куда ты призван? Давайте поговорим с Богом, чтобы Он помог нам состоиться в том, к чему мы призваны. Давайте отдадим себя Ему и скажем: Господь, без Тебя мы ничего не можем. Помоги нам. Господь, Ты пришел в нашу сердце, нашу жизнь, наше сердце не просто так. Ты пришел для того, чтобы наполнить нас Твоим царством, Твоей славой, Твоим присутствием, чтобы потом соделать нас восстановителями земли и носителями царства. Дай каждому глаза открыться. Открой глаза каждого, мой Бог. И помоги нам понять, что Твое царство должно обладать нами полностью. Что мы должны быть одержимыми Тобою и Твоими принципами, и Твоим духом. Чтобы потом земля могла покориться нам. Пошли нас дальше. И дай нам увидеть торжество Твоего царства и Твоей славы. Тебе слава и хвала, Господь. Во имя Иисуса Христа. И весь народ Божий сказал: будьте благословенны, церковь. Увидимся в 10 часов завтра. С Богом. 10 утра.